Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака Зодиака Близнецы. Таро прогноз на ноябрь. События ноября, которые скоро и, возможно, неожиданно придут в вашу жизнь. Чего вы пока не видите или и еще не знаете, а это случится. Давайте узнаем. Или события, которые окажут влияние на вашу жизнь. И у нас сегодня две колоды. По традиции 78 дверей. Мы смотрим, какие двери открыты, какие закрыты. Принципиальное значение, то, что нам показывают, транслируют карты. Каков ключ? А может быть, куда-то мы и сами не пойдем. Достанем три карты, как три знака судьбы. Потоковая информация о том, что вы можете как раз о чем-то и не подозревать, и вообще не думать. А это случится или окажет на вас влияние, на вашу жизнь. Или в каких сферах жизни вам доведется принимать важные решения. Вот с чем будет связан ноябрь? Как подсказки, знаки судьбы. Достаем три карты. Первый знак судьбы, второй и третий знак судьбы. Достанем 6 карт. Как потоковая информация. Мы не задаем вопросы. Это у нас колесо года. И давайте узнаем, а что на самом деле от вас скрыто, чего вы не знаете, а это случится или произойдет. К чему быть готовым? Давайте вот такой альтернативный вариант. Позволим картам сказать нам что-то очень важное, что именно сейчас нужно, может быть, принять во внимание или нужно услышать. Первая карта, вторая, и позже мы их откроем. Третья, произвольно, как потоковая информация без вопроса. На этом не завершается. Планируем еще один вопрос задать, к чему это все идет, или зачем вот все это было нужно, как какое-то дело или обернется, или что-то прояснится. Ну, давайте узнаем первую подсказку, первый знак судьбы. Верховная жрица. У кого-то из вас это, конечно, я допускаю, какая-то тема, о которой вы никому, безусловно, не расскажете. Это могут быть ваши ощущения, это ваша тайна. Может быть, и вы узнаете какую-то тайну, потому что это верховная жрица. Для кого-то из вас сложные отношения, мои дорогие, в которых тоже, ну, где-то сложно разобраться. Вот вы можете пытаться интуитивно прочувствовать. Вы можете быть на пороге какого-то выбора очень важного. И вы понимаете, вам никто не поможет, выбор нужно делать самому. Возможно, тот период жизни вам предстоит. Есть у каждого свои какие-то предпосылки, когда вы пытаетесь просчитать, что меня ждет завтра. Или где-то на ноябрь у кого-то из вас важные согласования, важные встречи, какие-то диалоги, которые вам придется, да, совершать. И вы тоже проигрываете, возможно, снова и снова, пытаясь немножко предусмотреть, в какую сторону развернется ситуация или то или иное событие. Здесь как будто все средства хороши. Я, конечно, могу допустить, что иногда эта карта говорит о людях, которых мы втайне храним, да, или но когда касается личной жизни, увы, любовь идет под разными флагами и не всегда спрашивает, в какое время прийти. И, может быть, у кого-то из вас есть уже сложившаяся пара, но вы встретили нового человека и полюбили. И вы не можете об этом пока сказать, потому как много, наверное, вопросов, в которых даже непонятно, как к ним подступиться, как это будет воспринято. Одним словом, какая-то запутанная ситуация, о которой вы не расскажете никому. Или, по крайней мере, если и можете рассказать одному, возможно, человеку, и то не до конца. Вот интересно, давайте второй знак судьбы. Здесь на самом деле, с одной стороны, по рыцарю кубков хорошее настроение. Поэтому вы, мои дорогие близнецы, видимо, где-то оптимизм есть, что какая-то тема у вас разрешится со знаком плюс. Возможно, это вы предвкушаете встречу с конкретным человеком. Возможно, были договоренности, что вы где-то вместе встретитесь. Или человек к вам приедет, или вы к человеку. Может быть, правда, тут, когда люди какое-то время жили или порознь, может быть такое на расстоянии тоже. Правда, у нас такое сейчас происходит.
Мне сложно об этом судить, но тогда это предвкушение встречи, узнавание друг друга. Но все же, карта нам, она всячески положительная, рыцарь кубков. Но обратите внимание, дверей закрытых нет. Здесь грот, вход в грот, но он находится за ледяным водопадом. Поэтому пока мы туда попадем, ну, как минимум, ледяной душ нам обеспечен. Честно говоря, как-то сложно. Либо это какая-то ваша личная тема или личный вопрос, или конкретно это любовная история, которая тоже достаточно запутана. Ну, давайте мы узнаем, а что это, вот о чем вообще верховная жрица? М, Может быть, и тут обратная ситуация у кого-то. Вы куда-то не хотите ехать, никуда-то не хотите идти. Вы отчасти сомневаетесь, правильно ли я выбор сделаю или правильно я поступлю, если я, в принципе, сейчас буду какую-то активность проявлять в том или ином вопросе. И здесь по мечам это может быть, ну, отчасти и документы, какие-то высокие чиновники, может быть, и так иногда бывает, да. Явно этот вопрос, он не новый. Это где-то предыдущие месяцы что-то произошло, и, ну, или, может быть, тема какая-то всплыла на поверхность, да, такое ведь тоже бывает. И сейчас вы ее как будто решить не можете. Может быть, это вы вынуждены чего-то дожидаться, кстати. Ждете какого-то письма, важного документа, и не знаете, получите или не получите. Или не знаете содержания этого документа, как, в какую сторону это поворачивается для вас. Поэтому у нас и клетка на всякий случай наготове. По идее, это нам говорят, выходи, потому что по этой карте мы себя сами как будто поместили в какое-то замкнутое пространство. Нам ничто не мешает. Но, может быть, обстановка, опять же, вот запутанная, по которой непонятно, как поступить или как к чему-то подступиться, да, или, может быть, как вообще какой-то вопрос, с какой позиции решать. Давайте еще одну карту достанем. А тем не менее, нам говорят, вообще уже прошлое, оно как будто все свершилось и произошло. Ну, может быть, и правда. Вы ждете контактных каких-то лиц или уже сама ситуация завершилась, а тем не менее, ну, знаете, как какой-то заключительный аккорд, может быть, он еще не прозвучал, или получение документа. Но явно тут ожидание по какой-то тайной и запутанной ситуации, обстоятельствам или проблема, которая касается, скорее всего, вас самих. Может быть, даже если это на личную жизнь, мои дорогие. Вот явно нам не говорят, что мы идем куда-то, возвращаемся в прошлое. Ну, 13-й старший аркан. Надеюсь, все правильно понимают. Врата открыты. Более того, нам даже песочные часы говорят, время пошло. Пошло уже давно. Нужно встать и выйти. Вот правда, понимаете, может быть, это в силу того, что вы переживаете по какому-то вопросу. Есть нерешенный момент, это факт. Но вы могли, мои дорогие близнецы, ну, где-то тут раздуть какую-то проблему до более глобальных величин. И даже если это тот вопрос, у вас два старших аркана. То есть тут действительно не все в ваших руках. Тут вы, может быть, на волю случая или зависите от решения каких-то людей высокопоставленных, наделенных властью, или третьи, пусть это будут лица, да, или пусть это будет даже любовный треугольник. Тут вот выбор, он уже как будто очевиден. Что-то вы знаете, что-то будет завершаться. И для нас нужно, как в новом контексте, отстроить свою собственную жизнь. Но при этом, понятно, быть внимательным. Знаете, всегда аркан Верховная Жрица нам дает совет хранить молчание. То есть, если вы кому-то не рассказываете, то, в принципе, ваша тактика верна. Более того, дай, может быть, завершиться какому-то действию, если это на самом деле присутствует в вашей жизни. Или я, тем не менее, вижу, что не все в ваших силах, как я говорила. Вот эта зависимость от чужих решений, может быть, и даже это органы какие-то или организации, но, может быть, и есть какой-то смысл в ожидании, но, по крайней мере, когда мы не огораживаемся искусственно от мира. Тут ведет невидимая сила какой-то ваш вопрос, и он уже близится к концу. Скоро будет поставлена точка. Хорошо, рыцарь кубков – это что?
Недостаток денег, недостаток взаимопонимания. То есть это как-то у вас ситуация будет преломляться, которая или изменяться. Здесь будет возможность как-то договориться или какой-то почетный компромисс. Ведь это мелкая карта, но именно недостаток взаимопонимания и недостаток иногда по финансам. А что это? Вот опять же карта говорит, синхронные ныряльщики. Дверь, тут дверь закрыта, да, не все от нас зависит. Ну, может быть, мы тут будем, ну, как, знаете, третейский судья, вам, может быть, и придется так поступить. И вот эта дверь закрытая, но тем не менее она может как будто открыться от синхронности ныряльщиков. Вот это синхронное плавание, или когда нам приходится договариваться, рассматривать все почетные компромиссы, но все же, по пятерке пентаклей тут ведь отчасти нам тоже говорят. Ты как будто засиделся. Потому что эта дверь, ну, может быть, ее откроют, когда, непонятно. Получишь ли ты, что ожидаешь, неизвестно. Тут самое время как будто подняться, тем не менее, и какой-то альтернативный вариант, может быть, рассмотреть, что именно или тот вариант, который вам будет с большими плюсами. И договариваться-то точно придется. Или даже почетный компромисс. А вообще у кого-то даже поездка, правда. Поездка очень далеко. Но ведь это карта заслуженного успеха, поэтому, вы знаете, ну точно не бездействовать, это факт. Вы как будто теряете время, тем не менее. Пусть отчасти ситуация не от вас зависит, ну или это две разрозненные, может быть, два разрозненных направления, но все же я вижу тут в ваших силах. Во-первых, какие-то важные согласования или прояснить какую-то обстановку. Может быть, нужные контакты найти, потому что по шестерке мечей это карта заслуженного успеха. Но это не тот успех, который вот прям буквально у вас на пороге. Нет, нам еще предстоит чему-то научиться, адаптироваться и какой-то путь еще пройти. И ведь по этой карте, к примеру, те, кто ищут работу, вы можете начать изучение чего-то нового. Работы в интернет или посредством изучения новых цифровых технологий, а это вообще ваше все. Вы там можете действительно каких-то очень знаковых, значимых высот добиться. Ваша стихия воздух, мои дорогие. И все вот эти планетарные транзиты, которые тут все меняют, что-то переворачивают с ног на голову, но вы-то должны себя ощущать как рыба в воде. Больше оптимизма, больше легкости на подъем, а главное любопытство. Вот ваше врожденное любопытство, оно творит чудеса. И это именно любопытство к миру, а не к соседу. Потому что по шестерке мечей это весь мир прям практически. Нет каких-то преград. Но, может быть, мы пытаемся войти в этот мир посредством интернет. Почему очень часто по этой карте мы еще и учим языки для того, чтобы, может, путешествовать, может быть, работу как-то либо в новом качестве получить с большими ресурсами, либо у нас какой-то свой личный интерес есть. Это тоже предусмотрено. Ну и, конечно, какие-то перемещения, они как будто будут. Или в зависимости от того, как вы с кем договоритесь, может быть, от этого тоже зависят какие-то пути и дороги, мои дорогие. Ну, вот такие знаки судьбы. А что же третий знак судьбы? Ну, точно не бездействовать. Может быть, не действовать как прежде. Вот, кстати, вот достаточно сложный такой триплет и два старших аркана. И я понимаю, что если мы сказали, внешняя ситуация на вас оказывает влияние, или не все в вашей власти, но тут у каждого что-то будет свое. Но, тем не менее, ведь что-то завершается, вот-вот завершится. Может быть, это вам нужно. Но все же вы не случайно, вы, наверное, о чем-то думаете, пытаетесь какую-то себе приблизительную траекторию простроить. Если закончится вот определенным образом, что я буду делать, или как-то по-другому тоже, да. А карта нам, тем не менее, вот третья говорит, что приготовься, много работы будет. Ведь это карта рутинной работы. Да, это одна из лучших карт в колоде на деньги и на работу. Работай, у тебя все получится. Или ты победишь, или у тебя не хватит терпения. Иногда я вот именно такие слова говорю. Почему? Потому что по этой карте нам, возможно, потребуется изучать какие-то инструкции, вникать в дела. И очень символично по шестерке мечей, я говорила, мы можем просто начать что-то изучать или осваивать какой-то новый навык. Может быть, это ремесло. Это не то, что когда мы
вынуждены сидеть годами за партой, да, учась в университете. Нет, это когда за несколько месяцев мы обретаем профессию, и мы становимся востребованными на рынке труда. Или даже если у кого-то и переезд в плане, то тогда это либо дополнительный доход или основной доход. По крайней мере, без куска хлебом мы не останемся, имея вот именно умение какое-то или какой-то навык в руках. Но отчасти, может быть, это для кого-то подсказка, потому что вы себе тогда с учетом рыцаря кубков за что-то можете сказать спасибо. Но у кого-то завершается даже, да, мы можем сказать, период ожидания. Возможно, все эти 3 карты вам говорят, что вы скоро получите либо какую-то, или документ, или наступит какая-то ясность. Ну вот давайте мы с вами посмотрим, да. То есть вот у нас несколько карт, которые про ожидание говорят. Ну давайте мы узнаем, чего вы не знаете ли, а это случится или чего вы не видите. Ну, смотрите, еще раз нам говорят о том, что искаженное восприятие, восьмерка мечей. С чем это связано? Опять же, карта служанка в ожидании. Явно есть какая-то ситуация, которую вы не можете ускорить. И вы как будто ждете, все же есть такой момент, вы ждете, что либо кто-то объявится, проявится, кто-то, ну, может быть, вам было что-то обещано, мои дорогие, ну, как человек, который вам откликнется. А по аркану умеренности какой-то еще период или предстоит вам, может быть, какой-то период, когда, ну, в принципе-то ведь ничего не меняется по аркану умеренности. Да, с одной стороны, это, знаете, как ангелы присматривают за вами. Но и, тем не менее, ваше какое-то ожидание, которое вас, может быть, отчасти и самих себя уже вы как будто измучили. Что еще? Вот смотрите, двойка пентаклей, десятка пентаклей и аркан император. Ух ты! У кого-то из вас ситуация, либо вы ее будете разрешать, как будто переворачивать на 180 градусов, либо и предпосылки у какого-то вашего дела или того, что вы задумали, а может быть, это какая-то многоходовочка, потому что вообще прекрасная карта. Двойка пентаклей нам говорит о том, что да, есть сотрудничество, которое должно быть продолжено. Но, может быть, вы сомневаетесь, будет ли человек вам надежным другом или каким-то помощником, да, или, в принципе, удастся ли отстроить какие-то контакты. Почему так говорю? Может быть, у кто-то, знаете, как не поняли друг друга. По пятерке пентаклей отсутствие взаимопонимания говорила, и у кого-то, может быть, была ссора. И вы хотите примириться, но пока не знаете, как вообще к этому подступиться. Но, тем не менее, если это личная история, то действительно что-то будет радовать, потому что помириться можно, найти общий язык можно. Может быть, это конкретно какой-то человек, который вам близок, может быть, это член даже вашей семьи, который, ну, как будто, если вам предстоит какое-то путешествие, готов вас какое-то время ждать отчасти, и вы, кстати, можете сомневаться по этому человеку, будет ждать или нет, будут какой-то контакт продолжаться или нет. Но нам здесь говорят семья и император. С одной стороны, это наши близкие, это наш дом, это вопросы финансов, благополучия. Но есть еще и император. Это со стороны закона, власти, ну, какой-то процедуры, да, или система иерархии и то, что считается принято, или то, что, ну, предписывает закон. Все же ведь это сама по себе система по аркану император идет. Но это идут точно так же достаточно такие уверенные в себе люди и те, которые наделены рычагами какими-то, да, воздействия или длинные руки имеют. Может быть, это конкретно такой человек, с которым вы столкнетесь. И у кого-то иногда император бывает дома. Вот правда. Почему нет? Тем более тут рядом десятка пентаклей. Ну, а что? И неважно, пусть это мужчина у нас как бы, да, по умолчанию император, но эти девушки и женщины тоже бывают в таких сильных энергиях. Но это те люди сильные, на которых мы можем, кстати, понадеяться, потому что все-таки император. Вот договариваться сложновато. Или, знаете, тут не совсем про вдохновение, а это закон, порядок и так, как вот должно быть, понимаете? Это в сложные времена добавляет нам, знаете, как чувство якоря, что у нас есть какой-то надежный тыл.
Но если мы говорим о чем-то вот как легкость на подъем, ну, это, наверное, не совсем про императора. Но если вы сейчас озадачены какой-то темой, вот чего вы не видите, ну, когда проявит ли себя какой-то человек достаточно надежным, да, или э, соблюдет ли он какие-то прежние договоренности, то я могу сказать да. По крайней мере, больше карт говорят о том, что вы-то можете сомневаться, а в принципе поводов для сомнения-то нет. Вот как-то так. Если эта ситуация у кого-то из вас граничит с законом, или когда вы должны просто какие-то бумаги подписать, или это касается работы. Мои дорогие близнецы, договариваться придется, но я не считаю, что вот уж для кого, а для вас это какая-то проблема. Ладно, давайте мы узнаем, а к чему это все идет вообще, как это все обернется. Любящего человека карта. И, в принципе, карта радости. Карта семьи, посмотрите, получение денег, встреч, финансовой стабильности, безусловно, вот по этой карте. Вся семья в сборе, и девятка чаш. Это когда все рады. Ну вот посмотрите, тут праздник какой-то. Именно в этой колоде как элемент везения есть божья коровка, да? Тут как раз что-то складывается для вас. Ну, вы как, правда, вам удача помогает. И карта любящего человека. Есть тот человек, королева чаш, который, знаете, ну, где-то даже альтруист. Может быть, и для вас, если это касается личной темы, я могу сказать, даже если очень сложный вопрос стоит, но много предпосылок максимально для себя сделать что-то по-хорошему или с максимальными какими-то бонусами. А если у кого-то была ссора, то, конечно, тут можно примириться. Хотя я даже не могу сказать, что это ссора. Не поняли друг друга. Вы посмотрите, какие чудесные карты. Кстати, будьте легки на подъем. Вот не сидеть все-таки вот в этой клетке – это факт. Потому что и двойка пентаклей – это сама по себе, знаете, ну, где-то может быть игра. Не случайно у нас двое детей изображены. Ну, или любопытство к жизни, когда мы не ставим себе каких-то жестких табу. Вот никуда не поеду, не отправлюсь, пока какое-то дело не закончу. А нет, а может быть, тут его величество случай. Кстати, мы по этой карте тоже учимся, осваиваем новые или профессии иногда, да, или какие-то предложения рассматриваем. Мы эти предложения, как в детстве, словно играя, примеряем на себя, подходит нам это или нет. Это где-то вам все помогает. Вот может быть такая тактика, это то, чего вы не видите, но вам это пригодится, мои дорогие. Быстрее получатся какие-то согласования, будь то деньги, будь то жилье, будь то, может быть, и перемещение, или затянувшийся какой-то вопрос. Ну, наверное, дипломатия в квадрате, хочется сказать, то есть возведенная в степень вам дает, ну, или возможность, или помогает договориться даже со сложными людьми. Но есть и группа поддержки, это точно. Есть как минимум один любящий человек или семья. И у кого чего касается, видимо, но у нас и ноябрь месяц, в основном в центре нашего внимания лежат вопросы благополучия. И вы останетесь довольны. По крайней мере, даже если патово вам выглядит какая-то ситуация, то здесь есть предпосылки обернуть ее как-то так, чтобы для вас, повторюсь, было больше приятностей. Вам сами ангелы, наверное, помогают. Как-то красиво складываются у вас события. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые близнецы. А я благодарю за то, что вы смотрите мои видео. Подписывайтесь на мой канал, оставайтесь со мной и будьте счастливы, будьте любимы всегда.